пизда. Эмель От вас стройка началась. Саня весь шпарим. Автокомис. Вот так. И пішов. Стопчики уже есть. Скоро будет натягиваться сетка. Территория уже довольно солидно выглядит, я бы сказал. Что у нас в планах потом? Привезти груз, засыпать, выровнять. Вирівняти, що? шовейця далі. В планах у нас ще сьогодні там зрізати труби типа в нашому офісі і покрасити стіни. Роботи тут немало, так що дві буде конкретно А зараз займаємося. Оградкою. Дощ моросить на камеру не видно Потихоньку займаємося Так що Как будет Виш-Париж. Территория довольно такая, немаленькая, Так что есть чем заниматься. чтобы у нас уже вкопаны. Сетка там ставится. Мы сейчас, Саня, занимаемся дюром. Позадували пеной дырки, потом подрезаем, зрежем эти трубы и будем задувать компрессором стены. Сейчас выравниваем, покрасим. Так что-то уже, что уже будет похоже на бюрку. Сейчас выводим краску. что, по трубам у нас все огонь. Демонтование. Сейчас Саня колорист. <laughs> Мешаем краску трех видов. Черно-белая. І ось така ось все вишня у нас є, Подивимось, що воно получится за результат. За хуй знает я не малюю пацаны. <laughs> ну Буде цікаво. І будемо вже приступати до малювання стін, Та й щось уже буде вирисовуватися. братва закупилися ось Васьком стройматеріалами. починаємо займатися стройкою, да коротше коротше да. все мене перекупи ми не перекупи тепер ми частні строители коротше так сейчас закупились матеріалом грузимо все в беху і вилітаємо на територію будемо мурувати стіни і приводить коротше бюро в божеський вид бо по факту там зараз зі сторони якщо подивитися на те бюро то там тупо сарай Оп. Газ. И газ. Сейчас, сейчас упаковываемся. О, И... о, о, стоп, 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 стоп. Что? И газ. Короче, братва проехала на территорию. Сегодня нам завезли уже эти материал, чтобы выровнять эту то яму, вот тут с костыкой. Выравниваем сейчас площадку. Посад, взробленный, эмоляка на месте. Бюро, работя. А, я все зроблю. ілю все ж пари. Газ? <реш> <реш> Та ні, ну типа я щиро рукою, просто зашшикатую все. Ну типа, то хоч хтось котик, сука, а на Так, в принципі бюро вже починає виглядати. Щас там вікно заморуємо, там заморуємо, там вікно вставимо, по і тут вікно треба вставити. Вирівняємо землю і вже буде порядок. Можна заганяти машинки і займатися Ось очки вікна. которые будут тут стоять. Так что, в принципе, движня кида Так и занимаются. Заехали опять, затарились. Клеем. Сейчас старым МЛ. Охеренная машина, да? Газ. Чіпляй, чіпляй ага. узик до фаркопа за і поїхали. Да що? ти бачиш? Ляба, покажи мне коврики людям, блядь. Я вчора, блядь, вимов, все і тряпочки все повилітав там. Подиви, блядь. Диви. Диви, <плес> блядь. А що за шони везли там? Давай самі, блядь, ну вода, сайт, тут треба буде від того, Ну челешки не попхали туди, до скупу. Блять, така машина, а ми О -о -о. А шо? Почему МЛ? ML? ML? 28 500. 500. Ты... Ну, интересно, как здесь будет через полгода, ну? Вообще, будет ли что? А что ты? Зачем ты радио открыл? Трансформера. А что, не сам открылся? Да нет. что он так открывается? Да щелкни его. Газ. Газ. Газовщики, Да, а? У нас телепередача в мире животных. <laughs> Сейчас мы видим маленький экскаваторчик. Вырывает. Я себя пробку. И ничего такой камин. <laughs> стена не <laughs> стена не территория выровнена. А кто, ёбан, Где? то. Вот не знаю. Сашко ж пары на мотоблоке. Движ. Дай газ! Газ, брат! В принципе, уже что-то похоже. Почва ровная. Сашко тоже вроде не кривый. Сейчас трошки лопатами попідкидаємо сюда. Потом все Фінально, фінально порівняємо Це буде порядок. Кстати, вчора пацани, воно вікно вставили. Буде щось похоже на бюро. Я думаю, им пора вернуться на ней сегодня. раз, два, плац готов, по идее, да? <laughs> Саня, варен, я ты <laughs> Ну да, сегодня работы, конечно, сделано <laughs> больше, чем за месяц. Эмеля, да, купить, хлопцы. Чи девчата, чи кто-нибудь, заберите его, брат. дедушка. А так, в целом, довольно непогано. Та, что осталось от двери, по бюру заварить, подкрасить на втором этаже балкончик, да? Ну, потом, короче, будем делать такой конкурс. Там будет вот та вторая часть, там, где которая все страшно. Там будет баня. И для клиента, который будет в субботу приезжать самую первую брать машину, будет два часа бесплатной бани. Хай париться за свои дела. У вас машина покупается самый первый. Ну. Не, в целом тебя будет нормально. Сейчас затянем дальше это все тынком. Тынком, тут бассейн у нас по плану. по сути мы уже копали, я вам покажу закопать. По размерам не похудел. А что, короче, тут будем смотреть. Если по-любому надо будет делать навесик, я думаю, отсюда вот где-то будем двигаться. дальше, короче, крышу. Uh -huh. Сделаем второй этаж, как Тут навес, да, будем делать, не там? А мы сделаем его типа, в кухню. А, в круг, Ну, да, как типа, сделать его, грубо говоря, в круг. Даже, вот просто поэтому этому сравняться. Uh -huh. Может, даже и дальше здесь Может, сделаем сделать то зону интересные. Да и все, типа, лестница, второй этаж. Ну. No. И в планах там что у нас? Чертаж просто беседочка, типа, ну, для клиента. Нет, по той части, я с того куда и куда По той части, что, надо будет подъемник кинуть по-любому, чтобы человек, когда покупал тачку, мог посмотреть. Да, у нас, на тебе будет опция, кто не знал, при выборе машины можно будет взять, подъехать, поднять, подивиться полностью машинку, проверить, Ясно, что дальше. Ну. Чтобы человек, который ее купляла, все про нее знал, бачила. А, ну это все потихоньку тоже было. Сейчас... Не, не, все сразу, ну да, сейчас а, трогаем. Мы даже и этого не планировали, типа, а, работать. Да, так все спонтанно, что мы сейчас тупо вышли <coughs> вообще с зеро. Так что, пожалуйста, купить хоть что-то. <coughs> купить хоть что-то, чтобы мы дальше сдвинулись с места. Но, так что, предлагаете цену. Ну. <пых> так что, как-то так. На сегодня у нас, <laughs> что хочу сказать, на сегодня у нас все. Сейчас едем. <laughs> ага, как <для> сегодня. <laughs> и oh, Саня королу, мне надо... Сейчас вот, буду вот, вот... а вот Забрать какой-то свой инструмент, потому что все, выселяют меня с того помещения. Это <laughs> Чтобы хороизма... нормально все, нормально. Но. Что не делается, то делается хуже. Ну что, да, собираем вещи, движемся дальше, что делать, по-другому не я. Так и живем! Сначала что новое. Ну. Но. Я комисс, я не знаю, сколько лет я хочу, хотел комикс, типа, вот сейчас уже что-то пытаемся. Uh -huh. Вот это сейчас начнется. У нас доступ к аукционам есть. О. К страховым Польша, к немцам, к оппорт, э, с Америка, Канада, но ну, не рекомендую себе долго ждать. Если что брать, нам брать толковое, там, хотя бы за косре 20 зеро. А так, типа, сейчас поедут машины. Сейчас есть в наличии около 30 разных фродов, кому надо, по очень хорошим ценам. Э, года от 18-х вверх. И выше, ну, там, допустим, ну, есть фиесты тоже, там, ну, можно взять за 15 злотых фиесту, а ее надо будет растамаживать. Машины стоят все в Польше, рядом с нами, нашего товарища. Машин, короче, вот так Кому вот. реально надо. машина живая под себя, у кого есть бюджет такой, пусть адекватный, то, то есть можем. хорошие тачки. Так что, ребята, обращайтесь. Может, привозите машины на комиссию. Все, что связано с машинками, то я вот тут усы вам... Да, вот чем Поможем. быстрее у нас начнете покупать машины, либо ставить там на комиссию, тем быстрее тут все будет обогораживаться. Здесь посыпется красивая щебоночка. Ставим то фиаппарат, то все, ну. фонари, свет, Тот угол по планам сделать, фотозону. Мы нам предложили сейчас 8 полет э, костки. Надо будет делать угловой баннер, там три лампы, чтобы не было тени вообще в том углу. И вылаживаем костоку. и там будет фотозона, чтобы ну, фотозона, но... Так что план у нас такой потихоньку движемся. Ну. Планы есть, планы будут. Так что, ребята, сейчас трохи стартануть. И для вас тоже будут и подгоны, и розыгрыши. Да, там и телевизоры будем разыгрывать. И все, что хотите. Микроволновки. Купляйте у нас машины, и будет для вас счастье. Вот так. да, придумаем какой-то такой интересный прикол, кто будет первым в субботу приезжать покупать тачку, первый клиент, тут бы получать, не знаю, там, блядь, какие-то Який... телевизоры, микроволновку, что будем ну. новое брать, и каждую неделю будем давать... Короче, каждую товар. неделю будет какие <laughs> Будут какие-то у нас тут аукционы. <laughs> да, ну к этому еще надо сначала дойти, чтобы уже на машине стояли машины, чтобы уже да. обработать какое-то движение. Но пока что есть, то есть. Да то... хотя и так уже результат довольно поганый. Чтобы вы понимали, тут неделю назад трава была по пояс. И типа поставили скажу, что, типа, забор кстати стоит ребята, уже ну, реально хозяин территории очень классный музык помог с забором типа это он мы приехали сюда они уже половина столчика побурили стоит нам машет и да. Обжурили, помогли, типа забили, натянули сетку, что-то там поделали в бюре. Тоже, типа, это все его коря, он помог с копарками, совсем был. И что, тут руки упали у нас. Саня, а я кота руками пораскидываем, хули тут. Я вот там начал подкидывать лопаты, я выкупил, шане. Ну ты прикинь, мы так перетягали 28 тонн. Прикинь, За два дня. А тут, ну, как раз тут пять куч. Ну, нормально. Ну, на два месяца играть. Да, тут у нас уже стоит окно. Таке прекрасне ну, є побірку. Теж робота движеться, тут були двері, хто повне, все замуровано, вікно стоїть. Не знаю, ще в планах планували тут вікно поставити або отут. Ну, зараз подивимося, як воно буде. Може, може і щось впихнемо. Трошки світа мало і обзору теж. Так і займаємося. А? Ah, Что А? <sist�> <Dartmouth> <organizational> а чем? На такси ездят? Такси не нет? Нет. Ты видел, он сам катался. Нет, нет, на я еду. Что за ты едешь? Ты туда снизу не видел? Нет. Ну братва! Раз, два, и беру а шага же. Газ. Силый видос газ епи. Я на кинозову пить. Нет, ну, брат, пау, а я. Нормально тебе, не? Я тебя малявал! Я за тебя калыма, дам душу дьявол. Газ, братан! <соторг清> <соторг清> Там возьмай. Там... Мост придрон, блядь. Да возьми, Саня, ведровый, лайны настреливай. Главное хорошо цель, промочить Саня, Я не знаю, что ты робишь. Где тебя сказка на? Раз, да. Саня, да не мути да не Так дивись, уже гоп, зараз пивсенный магвей. Ты сидишь там, когда хочешь, не мать, блядь. Ну, бля, ГАЗ, братан! А я так понимаю, там шпаклевать никто не будет? СМЕХ Дай покажу вам. Вот это не бюро, да, вырисовывается? Глянь. Это не бюро, брат. А не было что что тут было вообще? Это... опуставишь видос. Ну? Есть. Шпаклюй, ёбаный урод! Денис, блядь! Миии! Сука, ты суку ты ешь! Ну и ты будут, Я тебе говорю, ты страшный ему, я тебе говорю. Ну. Ты бы сука, ты е! <laughs> а что на минуту я два размаха за руку и стрим ебал, и ведро маски пришло, да? Газ! Я не знаю, что будет, это будет не так. Та завтра не шпаклюй нахуй, да не башу, так что я сказал, будда будут узоры. Блин, гас. Двигайся. Двигайся там, скраскивай, да, я А что с полом? Види такие будут? Линовым ставим. Да, блядь. А будь здоров'я! Да Бедлин нахуй, блядь! Да! Страшный! Страшный, да, не -да -да, страшный! Ай. А это черная краска нападает! Чуешь? Сань, всё, хватит очень червона! Саня! Я, а! да, еб... Хватай, всё! Гоу! Ноу стоп! Ебасовсину совсем Піздував всі стены, Але я помалював, я его все ебал. Я його все ебал. Дай борю в нашому дому, блядь, Машин подешевше. І всі покривіше, оправніше. Людей побільше. Людей побагатше. Машин подешевше. Машин подешевше. Господи помилуй, господи помилуй. Мотори ціліші. Коробки, щоб не ломалися, машини щоб не горіли. Так диви, як вийшло. Страшно. Клієнти приходили кожен день з 10 тисяч злотими. Щоб на рати не купляли, а одразу за налічку. Летим, перевозимо вещи на буся. Вот такие движнятые. А там, как там кондиционер шпары, я тебе так скажу. Короче, так и живем. Про я вам могу сказать. Обстановка уже самый раз. Комп ставится. Осталось повесить лампы. Підключить. Розетки, весь двіж, диван. Вписався. Цей диван вже побачив третій гараж чи четвертий, вже не помню. Що ти Вася скажеш? Я скажу, що все, буде діло. Ну? Скоро будуть тачки, скоро. буде двіж. <сум> Будуть тачки, буде двіж. Потолок класно вийшов теж. Понакидували, якщо порівнювати з тим, що було. То це ти що, ти що. А відео буде нижче. Вот, Дэвид покажет, что было. Ну. Там просто было ужас. А что теперь есть? Теперь у нас есть стол. Нет, а порядочно получилось. Сейчас со стороны покажу. Так вот. Wi-Fi есть. Все четко. Зарядочка айфоновская будет и газ. Классно получилось. Здесь. Да что что, братва? Женем дали. Адрес оставляешь под видео уже, не? Ну, по-любому, а как? Я... И будет газ. <coughs> так что можете уже приезжать, ставить свои машинки на комиссию. Тут будем оформлять фактурки. И пошел. И газ. Горим, ебать! Они зашли! Пизда! Es mejor ahorita